18 февраля 2026 года атмосфера среди ЕРМУАЙ отличалась от утра. Социальные сети были заполнены сообщениями, старыми фотографиями и ностальгическими моментами, посвященными человеку, который всегда привносил свет и теплую энергию в группу J-Hope. Среди потока сообщений внимание фанатов было сосредоточено на том, как Тэхён и Чингук передадут свои пожелания. Потому что, как это часто бывает, эти двое никогда ничего не делают наполовину, особенно когда дело касается человека, который так много значит для них на их пути в BTS. Тэхён был одним из первых, кто поздравил их. В простом, но проникновенном посте он поделился старой фотографией с J-Hope, откровенным снимком, сделанным, когда они беззаботно смеялись. В своей фирменной мягкой, но глубокой подписи Тэхён написал: «Хён, спасибо тебе за то, что ты всегда был светом, который никогда не гаснет. С днем рождения! Пусть этот год будет наполнен смехом и тем, чем ты будешь гордиться». Многим сообщение показалось коротким. Но для тех, кто следил за творчеством BTS, слова Тэхёна всегда звучали как поэтическое послание, которому не нужно было долго ждать, чтобы тронуть сердце. Он не просто поздравил J-Hope с днем рождения, он признал роль J-Hope как источника энергии и баланса в команде. Вскоре после этого Чингук также опубликовал короткое видео. В отличие от Тэхёна, Чингук решил поделиться коротким видео, показывающим долгую репетицию в студии. На видео J-Hope сосредоточенно исправляет движение, а затем внезапно разражается смехом, когда Чингук допускает небольшую ошибку. Под видео Чингук написал: «Хён, я всегда учусь у тебя трудолюбию, дисциплине и умению улыбаться под давлением. С днем рождения! Я горжусь тем, что у меня есть такой Хён, как ты». Послание Чингука звучало более лично, как искренний разговор младшего брата со старшим. Это не было преувеличено, не было фальшиво, просто искреннее уважение и привязанность. Еще более трогательным моментом стало то, что официальный аккаунт BTS позже поделился коротким видеороликом с прямыми словами участников. В ролике Тэхён и Чингук стоят рядом. Тэхён говорит первым, широко улыбаясь и глядя в камеру: «Хоби Хён, оставайся нашим солнышком». Затем Чингук добавляет: «И продолжай терпеливо учить меня танцевать, хорошо?» Они смеются, и в этом смехе становится ясно, что их отношения с J-Hope — это больше, чем просто отношения участников группы, это семья, которая росла вместе более 10 лет. Для ЕРМУАЙ этот момент послужил напоминанием об уникальной динамике между ними. J-Hope всегда был известен как человек, создающий хорошее настроение, тот, кто поддерживает дух даже в трудные времена. И то, что Тэхён и Чингук, два участника с такими разными характерами, отдали дань уважения по-своему, сделало этот день завершенным. 18 февраля 2026 года – это не просто день, когда мы становимся старше. Это было празднование пройденного пути, упорного труда и любви, которая продолжает расти между ними. Потому что, в конечном счете, дни рождения – это не просто цифры, это те, кто стоит рядом с тобой, искренне празднуя твое существование. И в тот день Тэхён и Чингук позаботились о том, чтобы J-Hope знал одно, что его любят, ценят и он незаменим. Если вы посмотрите на недавние фотографии, которыми Тэхён поделился в своем последнем посте в Instagram, то увидите несколько вещей, которые сразу привлекли внимание фанатов из-за сходства, которое многие заметили. Хотя я изначально решила не снимать об этом видео, в день публикации фотографий, а затем несколько дней спустя, 15 февраля 2026 года, после того, как официальный аккаунт BTS в Instagram поделился видео с участниками в рамках подарка ко Дню Святого Валентина, я почувствовала, что что-то открылось, что-то, что Тэхён, вероятно, хотел передать несколько дней, не говоря об этом напрямую. Потому что, если присмотреться, на одной из фотографий рука, держащая очки, похожа на руку Тэхёна. Это становится еще более логичным, потому что он также опубликовал фотографию, сделанную кем-то другим, где он одет в точно такую же одежду, создавая впечатление, будто он проводит время с кем-то, как будто это было обычное свидание в Сеуле. Однако можно также предположить, что Тэхён на самом деле пошел поесть уличной еды со своим менеджером после посещения выставки в первый день, потому что одежда, которую он носил, выглядела идентично той, что он надел в тот день.
Так что я не могу с уверенностью сказать, что человек, держащий другой бокал, это Чингук, потому что все указывает на возможность того, что Тэхёна сопровождал его менеджер, к которому он всегда относится как к близкому другу. Но эти фотографии, похоже, были сделаны не в тот же день, когда Тэхён вышел вечером во время снегопада в Сеуле, момент, который кажется более особенным, вероятно, в декабре. Я имею в виду, что на одной из фотографий, которой поделился Тэхён, где он стоит спиной к камере, а кто-то фотографирует его сзади, очень заметно, что тот же человек также сделал еще один снимок с другого ракурса. На этой второй фотографии кажется, что она сделана сверху, как раз в тот момент, когда Тэхён делает вид, что поднимается по лестнице, что делает ее более личной и продуманной. И если вы все еще задаетесь вопросом, почему я продолжаю верить, что с ним мог быть Чингук, обратите внимание, что на обеих фотографиях небо совершенно серое и кажется, что идет снег. Эта деталь является ключевой для данной теории, поскольку она похожа на то, чем Тэхён делился ранее. 15 февраля, как я уже упоминала, официальный аккаунт BTS загрузил видео, демонстрирующее различные моменты из жизни участников. Среди клипов был один, где Тэхёна снимал кто-то, а сам он снимал человека, который был с ним. На заднем плане отчетливо видна башня Намсан, и самое поразительное то, что Тэхён одет точно так же, как и на фотографиях, которые он опубликовал 7 февраля. Это не обязательно означает, что все это произошло в один и тот же день, но это говорит о том, что Тэхён встречался с Чингуком в декабре, и что фотографии и видео, вероятно, были сделаны примерно в один и тот же период. Зная, что Тэхён также снимал человека, который снимал его, на фоне башни Намсан и падающего снега, эта деталь становится еще более важной для моей теории. Она помогает мне понять, когда произошел этот момент и почему я все еще считаю, что за камерой был Чингук, сопровождавший его в тот момент. Потому что 8 декабря я опубликовала на своем канале видео о неподтвержденной теории, где упомянула возможность того, что Тэхён и Чингук вместе увидят первый снегопад в Сеуле 4 декабря 2025 года. В том видео я также сказала, что подтвердит это Тэхён или нет, он сделает это по-своему и в свое время, потому что такие моменты не всегда объясняются напрямую. И теперь, видя все это, кажется, что это молчаливое признание чего-то, что на самом деле существовало все это время, просто ожидая, пока его заметят те, кто действительно хочет это увидеть. 4 декабря Тэхён опубликовал пост о том, что он наблюдал первый снегопад в Сеуле возле китайского ресторана в районе Итевон. Несколько дней спустя некоторые фанаты заметили, что улица находится довольно близко к дому Чингука, примерно в 10 минутах ходьбы. Конечно, это было далеко от дома Тэхёна, но близость казалась слишком уж случайной. Это заставило многих задуматься, действительно ли Тэхён и Чингук вместе ужинали, или это просто совпадение, что это произошло именно в день первого снегопада. Для тех, кто не знает, первый снег в Корее имеет большое культурное значение, часто ассоциируется с вечной любовью и признаниями в романтических чувствах. Считается, что, увидев его вместе с любимым человеком, можно связать свою любовь навсегда. Это явление часто популяризируется в дорамах и социальных сетях, знаменуя начало зимы и сезона романтики. Итак, учитывая, что Тэхён был в ресторане, где Чингука видели и раньше, и что он находится так близко к дому Чингука, остается много вопросов без ответа. Это, кажется, подтверждает, что им не нужно выставлять на показ всю свою личную жизнь, чтобы показать, что они все еще видятся и наслаждаются такими моментами, как это было раньше, когда они ужинали в уединении в башне Намсан месте, также известном своей романтической атмосферой. Однако для тех, кто сомневается в этом, на YouTube есть старый видеоблог, показывающий обстановку дома Чингука, что на самом деле неуместно для его личной жизни и комфорта. В видео якобы показан дом Чингука во время ремонта, но на самом деле показано то же место, где Тэхён снимал свой первый снежный ролик 4 декабря 2025 года. Это Кёнидангиль, современная холмистая улица в районе Итевон в Сеуле, примерно в 10 минутах ходьбы от дома Чингука. Некоторые считают, что уличные украшения временные, но на самом деле они постоянные. И вы можете сами убедиться, что именно там Тэхён и снимал видео. Таким образом, все это основано на совпадении визуальных деталей, а не просто на предположениях.
Некоторые фанаты также указали на ресторан в том месте, где, как видели, ел Чингук, и тот факт, что Тэхён был там далеко от своего дома, хотя он наверняка мог бы найти хорошее место, где можно поесть неподалеку, не кажется простым совпадением. Место, где Тэхён сделал фотографию на снегу, действительно находилось недалеко от Чингука в Итэвоне. На видео Тэхёна те же декоративные шары видны с того же ракурса. Антенна дома позади него тоже та же, как и дерево под ним. Трудно отрицать, что это совпадение кажется странным, потому что для многих людей ничто между ними не является случайным. Однако, поскольку они двое мужчин из одной группы, а не типичная гетеросексуальная пара, многие могут предпочесть не обращать внимания на очевидность этих сходств. Но то, что Тэхён снимал в одном и том же месте, не случайно, и то, что Чингук живет так близко, тоже не случайно. Легко сделать вывод, что они, вероятно, ужинали вместе, наблюдая за первым снегопадом в Сеуле, и это само по себе говорит о многом. Если Тэхён когда-нибудь решит упомянуть об этом, он, скорее всего, сделает это непринужденно, как и во многих других моментах своей жизни. Потому что Тэхёну и Чингуку никогда не нужно говорить об этом прямо. Их поступков часто достаточно, чтобы люди подумали, что то, что происходит между ними, это не просто совпадение.